Дорогие наши ветераны, участники и дети войны, труженики тыла, дорогие рыбничане, поздравляю вас с Днем Великой Победы. 75 лет прошло с того дня. Сегодня мы живем, трудимся, воспитываем детей, строим свое будущее. Проходит десятилетие, сменяется поколение, но память о Великой Победе нашего народа остается в наших сердцах. Этот праздник особенно дорог для каждого из нас. Не найдется семьи, которая бы не поделилась личной историей, связанной с этой страшной войной. В эти дни очень важно вспоминать о подвиге отдельных героев и всего народа, чтобы эта память не позволила еще раз случиться этой войне. В летопись Великой Отечественной войны яркими строками вписаны мужество и героизм более 8 тысяч рыбничан, воевавших на фронтах Великой Отечественной войны. Мы гордимся тем, что за проявленное мужество они награждены орденами и медалями, а Вахарловскому Виктору Валерьяновичу присвоено звание Героя Советского Союза. Мы вносили свой вклад в победу, как могли. Где мы требовались, мы уверены, что молодец будет учиться на нашем примере. Ну, если будут нас слушаться, будут достойны нас. Молодежи, ветеранам, которые были на фронте, желаем крепкого здоровья и чтобы были они достойны наших подвигов, которые мы совершили во время Отечественной войны. Низкий вам поклон, дорогие ветераны, за отвагу, за бессмертный подвиг, за великую победу. Мы, молодое поколение, никогда не видевшее войну, благодарны вам за чистое и светлое настоящее. Желаем вам крепкого здоровья, благополучия, тепла и заботы родных. С праздником, с Днем Великой Победы! Нет, мы не видели войны. Спасибо вам, отцы и деды, за этот лучший день весны, за майский день, за День Победы! По берлинской мостовой кони шли на водопой, шли, потряхивая гривой кони-дончаки. Распевает верховой, ах, ребята, не впервой нам поить коней казачьих из чужой реки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Шашком видит девушку с флажком и с косою под пилоткой на углу стоит. С тонким станом, как лоза, бирюзой глядят глаза, не задерживая движения, казаку кричит. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Он бы рад, но поймав сердитый взгляд, ну-ка, рысью с неохотой крикнул на скаку. Лихо конница прошла, а девчина расцвела, нежный взор не по уставу дарит казаку. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Снова едет верховой, про девчину, про землячку говорит друзьям. Как вернусь в родимый дом, как вернусь на тихий дом, синеглазую казачку